Твою мать! Что? Стой, 71-43, 71-43, стой, сука! 71-43, стой, блядь! Что там материшься? Ну так хули твоим грузом, блядь, мне крышу чуть не снесло, ёбаный. Біздің Ақтау қызыл. Тоже деньги с этого имеют. Ёбаный в рот ты, блядь. Заебись. Всегда усталый, едово живой, и только гордость одна осталась, да и тревога за нас с тобой. Нихера себе. За счастливым концом пишет автор. Повторяю, все. Не стираю пыль 2 недели на пол. Gorillas stomping in our shoes. Check the vocals and the man is Дедушка будет водку отливать, чтобы сидел тихо, не разговаривал. Программа предназначена для лиц старше 16 лет. Ёх. А что случилось? Разворачивайся. Туда. Туда разворачивайся. Ебать.
the managers, it's his tactics which have to be questioned. You would go and attack them, make them uncomfortable. And they didn't. They hired me for an hour. I did the shoot. I delivered their digitals to them, and I said, sayonara. You know, I did it just like I would any other shoot. And I like that way a lot better because I don't have to order all those stupid prints, and we just kind of do a photo shoot, and any ideas they have, we do them. Долбоёб, блядь. Павел Викторович, 87-й. Охренеть вообще. Ёбок какой-то есть. Это ошибка, не так дело, просто если сразу понял, ебать не бил. Ебать, ты дурак, блядь. Куда ты, блядь, придурок, блядь? Ой, блядь! Oh shit! Блять, наполовину высунься. Ёбаный ты, блядь! Сидит ангел и демон. Лично я к нему отношусь одинаково уважительно, потому что у одного за плечами крылья, а у другого жизненный опыт. Главное оружие демона — это логика. Что это за яркая вывеска? Значение, при том, что время истекает. Участники вчерашней, третьей за неделю встречи не пришли никаким результатам. При этом лидеры Евросоюза намерены сохранить в зоне евро. Общий долг Афин превышает 300 миллиардов евро. Греческий премьер Алексис Ципрос
представил новые предложения тройки кредиторов. План реформ, в частности, предполагает повышение